Space müstakil teleradyo şirketi takdim ederler. Filmdeki çıkışlar Amerika jurnalistlerine Rus ve İngiliz dillerinde verilen müsahibelerden götürülüp. Aliyev Heydar İlhamoğlu, 1997 yıl Ağustos'un 2'sinde Azerbaycan Respublikası Devlet Neft Şirketi'nin vice prezidenti ailesinde anadan olup doğulduğu yer London şehri. Aliyev Heydar Elirzoğlu, 1923 yıl mayın 10'unda Azerbaycan'ın Naxçıvan Muxtar Respublikasında Fəhlə ailəsində anadan olub. Я вчера, вернее, сегодня утром посетил родильный дом, где он находится, увидел внука, дал ему имя свое, Гейдар Алиев 21 века. 1997-1923. Bu iki doğum tarihi arasında ömür durur. Bu iki doğum tarihini tale birleştirir. Ömür ve tale. İnsan öz ömrünü yaşayır. Tale ise ona bəxş olunur. Ömür bu xiyabanda uzanıp gedən yol kimi hamar deyil. Ömür yolu tarixdən keçib gedir. Vaxtıyla Machiavelli büyük hərflə şəxsiyyət haqqında yazırdı. Əslində onun yalnız özünə aid məkan və zamanı var. O heç vaxt bundan imtina etmir. Çünki bu onundur. Çünki hamıdan çox buna o özü inanır. Gəlin şəxsiyyətə aid olan bu məkan və zamanın 20-ci əsrin tarixi hadisələri ilə əlaqəsini nəzərdən keçirək. 20-ci əsri Azərbaycan, Bakı şəhəri dünyanın neft paytaxtı kimi qarşıladı. O zaman dövlət xadimi Xan Xoyski belə deyirdi. Biz heç kimdən sədəqə istəmirik. Müharibədən, birinci dünya müharibəsindən qalib çıxan ölkə zəifləmiş olacaq. Bu zaman biz öz tələblərimizdən çıxış edə bilərik. Dünyanın bizə ehtiyacı var. Bizim dünyaya yox. Bizə əsas lazım olan müstəqillikdir. Amma Xan Xoyski bircə şeyi nəzərə almırdı. Nəzərə almırdı ki, böyük ölkələr üçün neftə olan ehtiyac kiçik ölkələrin müstəqilliyindən qat-qat əhəmiyyətlidir. Xan Xoyski nəzərə almırdı ki, böyük ölkələr neftə olan ehtiyac qarşısında ən qəti tədbirlərə əlatmağa məcburdular. Hətta müharibədən zəifləmiş olsalar belə. İngilislər ekspedisiya korpuslarını Bakıda yerləşdirirdilər. Türklər bura hərbi hissələrini göndərdirdilər. Ən yaxında isə Sovetlər idi. Lenin Qafqazda yerləşən Qızıl Ordu komandanlığına yazırdı. Bizə ölümcül dərəcədə neft lazımdır. Əhaliyə manifest hazırlayın. Əgər neft mədənlərinin yandırılmasına cəhd olarsa, heç nəyə baxmadan həmin adamları kəsib doğrayacaq. Bu sözlər 20-ci ilin fevralında deyil. Apreldə isə 11-ci Qızıl Ordu Bakıya daxil oldu. Amma bu neft epopeyasının son nöqtəsi deyildi. Tarix davam edirdi. Az sonra 23-cü ildə artıq Bolşevik Bakısından qələbə rəmzi kimi proletariyatın dahi rəhbərinə neft buruğunun maketi göndərildi. Gəlin buna da bir təsadüf kimi baxaq. Elə həmin il
Azərbaycanın ucqarında çoxuşaqlı dəmir yolçu ailəsində bir oğlan dünyaya gəldi. Знаете, вот вы были в Нахчеване, посетили улицу, такую узкую улицу, так и называлась она, Тарчича. Тарчича – это узкая улица, потому что она настолько была узкая, что там об автомобиле речь не шла, даже, допустим, файтон или, допустим, какой-нибудь фургон не прошел бы там, только там люди могли пройти, настолько она была узкая. Эта узкая улица, она интересная была, между прочим, у нас были соседи неплохие, но маленькие дома, люди там жили так, с очень малым достатком, бедные, в том числе и дом моих родителей, где я родился, где я провел свои детские и юношеские годы. Это был дом из двух маленьких комнат и одного коридора. Пол земляной. Вот. Из сырого кирпича построенный. Вот там я родился, там родились мои братья, сестры. Там и мы жили. Маленький дворик был. В этом дворике было несколько деревьев. Фруктовых. И был колодец. Мы вот воду брали с колодца. Ну, знаете, он хотя, допустим, по сегодняшним меркам можно считать, что трудно себе представить сейчас, чтобы люди жили в таких условиях, но я свою жизнь, свое детство, свое юношество в этом доме считаю очень счастливой. И поэтому я с большим чувством теплоты вспоминаю те времена и тот период своей жизни. Я в этом доме, живя в этом доме, получил среднее образование в Нахчеване. Что касается моих родителей, это были простые люди. Отец мой работал в железной дороге, железнодорожным мастером работал. Мать нигде не работала, у нее много детей было. Она только домашними делами занималась. Отец имел небольшое образование. Ну, мог читать, писать. А так всю жизнь работал рабочим. Вот в этой семье, в этих условиях я и вырос. И отец, и мать, несмотря на такие стесненные условия материальные, они ведь всех нас, всем нам дали образование, мне, моим братьям, сестрам. Все мы учились. Отец все время твердил, что надо получить образование для того, чтобы найти себе место в жизни. Bugün burada, Heydər Əliyevin doğulduğu yerdə, həm yerləri onun ad gününü qeyd edilir. Bu adamlar həyatda öz yerini tapmış, özünün bu yerdə təsadüf adam olmadığını dəfələrlə təsdiq etmiş və bu yerdən, bu yerin imkanlarından çıxış edərək, daim xalqa xidmət göstərmiş öz həmvətənləri ilə fəxr edir. Görünür, bu dünyada hər bir insanın öz yeri var. Bu yer bəlkə də insan hələ dünyaya gəlməzdən əvvəl mövcuddur. Və onu tutacaq adamın yolunu gözləyir. Sadəcə bu yolu getmək lazımdır. Vaxtı ilə bir filosof öz məqsədinə çatmaq gücünə malik olan adamlar haqqında deyirdi.
Onlar öz sərbəst düşüncələrinə qulaq asmalıdırlar. Onlar bu düşüncənin göstərdiyi yolla getməlidirlər. Onlar məqsədə çatacaqlar. Amma buranın, bizim yerlərin adamları bu sözləri bir qədər fərqli şəkildə yazırlar. Heydər Əliyevi tanıyan elə bilirəm, elə adam tapılmaz ki, Heydər Əliyev haqqında mənfi şey deyər. Tapılmaz. Əgər tapılarsa da o insan deyər. Onun haqqını kim itirərsə, Allah ona bəla verər. Çünki həqiqi danışmaq lazımdır. İqlim adətən bütün canlıların xarakterinə təsir edir. Bu görkəmdir ki, bizim iqlim xüsusiyyətlərimiz, bizim təbiətimiz belə kəskin təzadlı olduğuna görə bizim insanlarda da iki qütbü var. Aralıq mövqeyi yoxdur. Bunlar da demək olar ki, məhəbbət də, ondan sonra istək də, arzu da kəskindir, nifrət də kəskindir. Dostu sevirlər, dost kimi gələni bağırlarına basırlar, böyük məhəbbətlə onu qarşılayırlar, böyük məhəbbətlə yola salırlar, düşman kimi gələnə də, nətər deyir, düşman kimi cavab verirlər və bunlarda miyanalıq yoxdur, aralıq mövqe yoxdur. Ki, belə də olar, belə də olar, Naxçıvan cəmatı bax belədir. Naxçıvan cəmatı təhsilə, Naxçıvan cəmatı biliyə alüdən insandır. Ona görə də, məsəl üçün, bu sirr deyək ki, bizim böyük şəxsiyyətlərimiz yetkib. Bu fikirlər razılaşmamaq mümkün deyil. Təhsilə, elm öyrənməyə meyil əslində daha geniş meydana çıxmaq. Sonra da dünyaya və bu dünyanın ucqarında anadan olduğun o kiçik kəndə genişlikdən baxmaq istəyindən yaranır. Amma bu istəkdən əvvəl ailə tərbiyəsi gəlir. Hər şeyin başlanğıcında duran ailə tərbiyəsi. Мать была очень мудрой, умной женщиной, видимо, от природы. Отец тоже. Она нас очень строго воспитывала. То есть она старалась о том, чтобы мы только занимались учебой, школой. Она не позволяла нам... допускать какие-то действия, которые могли бы опорочить нас. Ну и мы, собственно говоря, я и мои братья, сестры, видимо, тоже имеют какую-то генетическую особенность, что мы, в общем-то, сами не склонны были к каким-то в детские, юношеские годы каким-то отклонениям. Но вместе с тем, я, мать очень строго следила. Отец, правда, больше проводил на работе, потому что он работал иногда 2-3 смены для того, чтобы заработать как можно больше денег для содержания своей семьи. Мы больше с матерью находились вместе. Вот. Тем более, что железная дорога, где он работал, она от нашего места жительства находилось в нескольких километрах. Тогда же ведь городского транспорта никакого не было. Все передвигались пешком. Поэтому он иногда выходил на сутки, на двое суток. Вот. Многое запомнилось. Мудрые были люди. Машалы не гёчайды, гёчай оланыды. Бэлэ бойлы пунны кэшэ гейнэрды, яхшы гейнэрды.
Özə gələndə belə, necə deyər, belə əzəmətlə gələrdi. Ondan sonra belə, o gələndə hamı bilir ki, Heydər gəlir. Ona görə biz o dövrdə, onun ilə hələ belə vücuduna baxanda, onun boyuna baxanda general deyirdik. General deyirdik. Sonradan da elə, o doğrudan da həqiqə mənimdə general oldu. Ondan başqa Heydər müəllim həmişə zəifləri müdafiə edir. Orada belə idi ki, o dövrdə, o fikir haradan düşmüşdü, mən bilmirəm, şəhəri kətli məsələsi var idi. Biz kətlilər yaşayırdıq məscidlərdə. Məscidlər boşaltmışdılar, o dövrdə demək, yataqxana kimi onların istifadə olunurdu. O yataqxanların, məsəl üçün, biz yaşayırdıq Əlxan məscidində. O Əlxan uşaqları, Əlxan məhləsinin uşaqları, şəhərlər bizimlə yaxını, dostudur. Amma bu biri, məsəl kətlərdə onların Şahab məscidi vardı, Pirqəmiş məscidi vardı, hərəsində 90-100 uşaq yaşayırdı. Və o zaman bizə demək yemək verirdilər 3 dəfə gündə. Səhər, günorta, axşam. Xüsusilə axşam yeməyindən çıxandan sonra, belə qaranlıq düşəndən sonra gedəndə o şəhərdə 2 dəstə vardı. O dəstənin uşaqları bundan qabağını kəsirdilər, döyürdülər. Heydər müəllim bu məsələ qarışandan sonra onlara demək olar ki, əsli mənada ultimatum verdi. Və bundan sonra demək olar ki, bu döyülmək, döyüşmək məsələsi buna demək son qoydu. Почему-то меня назвали генералом? Ну, вроде считали, что у меня высокий рост, ну, стройный так, в общем, смотрелся как стройный молодой человек, вот поэтому-то генералом. Это так, соседи называли, мальчики там в основном, которые меньше меня были, или девочки, которые, в общем-то, которые интересовались мною. Это было действительно. Мои родители меня настраивали на то, что нельзя ограничиваться средним образованием, которое я получил. И поэтому они меня настраивали на то, что мне надо поступить в высшее учебное заведение. И когда я окончил школу, и родители мои, значит, были настроены так, и я, несмотря на то, что возраст был еще небольшой, решил, что надо мне ехать в Баку. Тогда железной дороги прямой из Нахчевани в Баку не было. Ну, о воздушном транспорте речи не было тогда. Единственное, значит, транспортное сообщение – это железная дорога. Но она проходила через Ереван, Тбилиси, ну, такая окружная была. И я должен вам сказать, что из Нахчевани до Баку мы добирались железной дорогой в течение 3 суток. Да. С пересадкой в Тбилиси. Да. Надо было в Тбилиси еще где-то 12 часов ждать для того, чтобы пересесть на другой поезд. Поэтому это не так легко было, и тогда из Нахчевани мало кто приезжал в Баку. Очень мало. Приехал в Баку и остановился. У брата, правда, у него небольшая квартира была, молодая семья, жена, сын. Ну и я вообще-то, если хотите знать, хотел бы художником. Но Баку тогда не оказалось института, где можно было получить образование с тем, чтобы быть художником. Был техникум изобразительного искусства. А в технику мне не хотелось, я же закончил среднее образование. Поэтому, как родственные к этому, я узнал, что есть архитектурный факультет. И вот поступил в архитектурный факультет. Bir neçə il bundan əvvəl Heydər Əliyevin şəxsiyyətini öyrənən bəzi Amerika Sovet oğulları onu hər cür milli xüsusiyyətlərdən uzaq, kosmopolit dünya görüşlü rus dilli siyasətçi kimi xarakterizə edirdilər. Əlbəttə, bunun həqiqətdən nə qədər uzaq olduğunu söyləməyə ehtiyacı yoxdur. Əksinə, milli keyfiyyətlərin, torpağa bağlılığın, onun şəxsiyyətinin formalaşmasında xüsusi əhəmiyyətini qeyd etməmək olmaz. İndi danışdığımız dövrdə, yəni 30-cu illərin sonunda qeyri-adi qabiliyyət ona sadəcə olaraq ali təhsil almaq, istədiyi peşəyə yerlənməkdən ötürü lazım idi. Amma biz əvvəldə yarımçıq qoyduğumuz fikrə qayıtmaq istəyirik. Tarix davam edirdi. Auf der Heide blüht ein kleines Glück.
İkinci dünya müharibəsi zamanı Bakı nefti yenidən böyük dövlətlər üçün necə deyərlər əsas mövzulardan birinə çevrilirdi. Hitler Almanyasının işğalçı qüvvələri artıq Qafqaza doğru irəliləyirdi. Bax elə bu zaman Heydər Əliyevin qeyri-adi qabiliyyəti daha geniş miqyasda üzə çıxmağa başladı. Tarix onu öz amansız oyunlarına dəvət edirdi. İkinci Dünya Müharibəsində SSRİ, Amerika Birləşmiş Ştatları, Böyük Britaniya və başqa ölkələr Hitler Almanyasına qalib gəldi. Bu qələbədə Bakı neftinin əhəmiyyətini təkcə bir rəqəmdən göstərmək kifayətdir. Sovet İttifaqının tankları, qatarları, təyyarələrinin 75%-i Bakı neftindən alınan yanacaqla işləyirdi. Hitlerin Bakını tutmaq cəhdinin boşa çıxması onun məğlubiyyətinə təsir göstərən əsas faktorlardan biri oldu. Dövlət təhlükəsizlik orqanlarının gənc kadrlarından olan Heydər Əliyev geriyə yolu olmayan bir cığıra qədəm qoyurdu. Tarixi hadisələrin axarına qoşulurdu. Çünki hadisədən hadisəyə onun şəxsiyyəti, qeyd etdiyimiz qeyri-adi qabiliyyəti üzə çıxırdı və bu onu gələcəkdə birincilər sırasına çıxaracaq. Başlanğıc isə o ucqar kənddən, adi zəhmətkeş Azərbaycan ailələrindən birində alınan tərbiyədən gəlirdi. Счастливым, чем в работе. У меня, к счастью, была очень достойная супруга. Я ее очень любил, она меня любила. Знаете, семейная жизнь тоже вещь непростая. Не каждому человеку везет в семейной жизни. Это уже известно. Я могу смело сказать, что мне повезло. И, видимо, моей супруге повезло, покойной. Потому что мы оказались очень похожими друг на друга по характеру. Очень соответствовали друг другу и по взглядам, по интеллекту. И поэтому у нас образовалась очень такая... прямо скажу, счастливой семейной жизни. Счастье значительно больше означает, когда есть взаимопонимание, когда есть поддержка, когда... повторяю, совпадают нравы, взгляды на все, и на общество, и на окружение, и на людей. В этом отношении, повторяю, у меня все сложилось удачно. И это сказалось и на положении нашей семьи в дальнейшем. У нас родились дети, дочь и сын. Они получили у нас хорошее воспитание семейное. В силу того, что у нас в семье была такая атмосфера очень здоровая, очень добрая, очень искренняя, очень честная атмосфера была. И вот в этой атмосфере они выросли,
И слава Богу, что они сами по себе тоже оказались людьми способными, получили хорошее образование и сами построили себе семью. Все жаль, что не получили, не вмещают. Жизнь с ней и без нее – это две разные, абсолютно две разные жизни. Поэтому даже сейчас, если у нас есть какие-то радости в жизни, мы не можем их ощущать так, как могли бы быть ощущать, если была бы она рядом с нами. Там темно будет дома. Не, нормально будет. Пресс-конференция. То, что мамы с нами больше нет, это был самый тяжелый удар в нашей жизни. И в жизни отца, и в жизни нас, детей. После этого, конечно, мы потеряли очень многое в нашей семье. Но, тем не менее, память о ней сохраняется. Человек, она была очень удивительной, потому что иногда нам даже казалось, что, ну, чересчур, вот скажем так, она как-то близко к сердцу воспринимает чьи-то горести, чьи-то проблемы, чьи-то трудности. Но таким она была человеком. И, конечно, когда ее не стало, мы, скажем, потеряли очень многое в нашей жизни. Самая большая трагедия в том, что наши дети, они лишены возможности, скажем, именно в тот период, когда они растут, формируются, лишены возможности общения с ней. Это была бы огромная польза для них, если бы они могли бы, если бы она была жива, они бы, в общем-то, стали бы намного добрее, лучше и чище. Мама была единственной. Таких людей, как она, вообще, она неповторима во всех отношениях. Как мама, как бабушка, как друг, как папин друг. И те отношения, которые были между ними, они тоже, мне кажется, неповторимы. И нигде, ни в жизни, ни в кино, ни в литературе, мне кажется, вообще трудно найти такие отношения, которые были между ними. Такие отношения любви и дружбы, взаимопонимания, взаимодополнения. Это, конечно, то, что ее нет, это я вам говорила до этого, это, в общем-то, это снижает все то, что, все хорошее то, что мы имеем, мы не ощущаем его так, потому что ее нет рядом с нами. Она любила шутить, всегда было весело с ней. Она всегда придумывала какие-то шутки, особенно на 1 апреля. Она была необыкновенно добрым человеком. Она, для нее в первую очередь нужно было накормить людей, которые работают в доме. И постовых, и шоферов. И всегда ее люди, вот, которых называют персонал, ее очень любили. И в Баку, и в Москве, когда мы жили. Наши дети, и те, которые ее застали, и те, которые родились уже после, как ее не стало, они о ней знают, они ее любят, и она, в общем, жива. До тех пор, пока живы мы, она тоже жива.